конкурс. Дети читают стихи. Иван Борисов, 6 лет, город Казань. Стихотворение Сергея Александровича Есенина «Пороша». Еду тихо, слышны звоны под копытом на снегу. Только серые вороны расшумелись на лугу. Заколдован невидимкой дремлет лес под сказку сна, словно белую косынкой подвязалась сосна. Понагнулась, как старушка, оперлась на клюку, а над самой макушкой долбит дятел на суку. Скачет конь, простор много, валит снег и стелит шаль, бесконечная дорога убегает лентой вдаль.